Друзья, начнем с пожарной безопасности. Обязательно должен быть огнетушитель. Так, ну, запас спиртного тоже необходим. Это у меня подарочки от моих заказчиков. Это вот, не буду говорить специальность, кто знает, тот поймет, что это за стиль. Но это тоже очень такие люди серьезные подарили. И, друзья, кто вот спрашивал, можно ли камином протопить помещение, ну вот скажу вам, что да, можно натопить. В принципе, будет тепло у вас, воздух, по крайней мере, прогреется довольно-таки быстро. Здесь еще, видите, ставим обязательно сетку, это чтобы на линолеум у вас не летели искры. Но, друзья, не рассчитывайте, что у вас будет все время тепло. Как только костер потухнет, у вас сразу станет холодно.